Лукманов Максим, 9 лет. Елена Храпова. Про мышку, кошку и дотошку. Кошка Ладка задавала. Кошка с мышкою играла. Не по-честному, в припрыжку, изловить старалась мышку. Я сказал: ну что ты, кошка, совесть поимей немножко. По-спортивной, тирно, терминологии. Знаешь, в спорте судьи строгие. Ты по правде по теории с мышкой в разные категории. Мышка вон какая крошка, ты ей скидку делай, кошка. Тут сказала мышка Ладке: а теперь играем в прятки. Вон, за печкой у порога, изловить меня попробуй. Только в дырку сунуть лапку сумела Ладка. Я подумал: мышке крышка, а теперь мухлюет мышка. Ну, кругом игра без правил, каждый только бы лукавил. Кошку-то я наказал, но мышку не достал.